Тебя что-то тревожит? Но стоило мне осуществить эту мечту, как я понял, что в ней нет ничего особенного. Может, мое счастье в погоне за мечтой, а не в моменте, когда она сбывается. Эта жизнь у меня вообще дерьмовая. Я впервые в жизни помацал сиськи. Но вот удовольствия от этого почти не получил. Чем лучше ты понимаешь своего партнера, тем вам обоим приятнее. Или у меня касание. Тебя когда-нибудь кусали за палец? Чего? Чтобы даже с закрытыми глазами ты мог понять, что перед тобой я.